Потом надо видеоролики лучших моментов сохранить. Я знаю, что я забыл сделать. All set. Компоненты. Everyone clear. Старый, что ли, сейчас стоит? Второй полностью. Ну, поздновато. Даже если мы видим, то... Отсюда начнут. Или можно, наверное, вечер попробовать? Нет, познал. Думаю, должно хватить, по крайней мере, на проход. Thank you.
обещал всем вам, что сегодня обязательно придет на церемонию. Самовоза впереди. Но я очень хорошо знаю вас. Лучше пересмотрите свое решение, Кантер. Независимо от состояния, он придет к вам. Церемония Мехенти состоится. И хотя он страдает от боли, но глупо лишь о том, чтобы выполнить обещание. Position. You're in 14th position. No issues with tire wear for now. Keep taking care of them. Got two laps of fuel left. Я на старт.
с отрубленной батареей. Thank you.
Кто его знал? Хотя бы не беспокойся. Ты бросок. Да как они так? 5 ровно секунду. Это как же надо проехать сначала, чтобы потом на секунду прибавить. Не знаю. Все-таки чувствительно, что я мотор-то не поменял. Он не такой сильно убитый. When you're ready, let's go. Yeah.
two laps of fuel remaining.38. Че у вас там стоит за движок? Я не знаю, чего у него там стоит. В смысле, он вообще секунду всем почти привез. Где я, где он? Я вообще один. Конструкторов хочет, не иначе. Сколько там квалификация, интересно? I think we can call that a successful qualifying. We should be in with a good chance in the race. Сейчас я ролики там сохраню.
28 скучных кругов. Да там. Куда эти будьте сходящих мертвецов рейтинг серии? На раненом движке ехать. Can only really mean one thing. Race day has arrived here in Abu Dhabi. It's time to join our teams who are getting ready down on the grid. The Yas Marina circuit, just over 3.4 miles long with 21 corners and two very long back straights. There are two DRS zones going into the heavy braking zones of both turn 8 and turn 11 and offer plenty of potential for overtaking. The circuit comes with its fair share of tricky corners as well, in particular 15, 16 and 17, which will certainly test a driver's braking management. I'm joined again today by none other than Anthony Davidson. Tell me, Ant, obviously there's a lot of development work that goes on with these cars between the races. You've been both a test driver and a race driver. What differences are there in the way you approach those roles? Interesting question, Crofty. They're two very different mindsets. I mean, when I tested for BAR, we had full in-season testing where, per driver, you'd cover up to 15,000 kilometers per season. And in that role, it was more about working for the team, trying to help them improve the car and drive as systematically as you could, so that that data could be analyzed in the most consistent way. When you're lining up on the grid for a race, however, your frame of mind's all about what you can get out of the situation on that day, and the car's the tool to help you achieve what you want. You still want to focus on setup, of course, but it's more about the here and now, getting yourself as far up the field as possible, and less about development work for the future. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. An immense lap from Carlos Sainz yesterday puts him in pole position, and it's Pierre Gasly in P2. Looking down the rest of the grid, we have the Professor, Verstappen, Lando Norris, and Leclerc. Perez, Russell, Hamilton, and Alexander, Ocon, Joe, Sebastian Vettel, and Fernando Alonso, Ricardo, Mick Schumacher, Yuki Tsunoda. They've taken a grid penalty, and Lance Stroll, Lundgaard, and Callum Ilott. Which of these talented drivers will come out on top today? Она решила стать или не только Канту, но и моего. Болван, не будь таким бесчувственным. В конце концов, она член нашей семьи. Здрасте. Ну, а ты боишься, что если меня сбежишь с Шаули, он снова меня обидит? Ну, тетя. И Шаули пытается загладить свою вину. В смысле, стратегия сбилась? Ты не видишь? Я должен выбрать стратегию, где стратегия сбилась. Он предлагает до конца на слухте доехать.
Ну, не знаю, не знаю. Не уверен. Так, 20 секунд. Сразу с самого начала проблем. Так мощно в бок треснули. Можно рестарт. Взяли мне мощно в бок треснули. Мало того, что и переднее крыло повреждено, так еще и боковые понтоны сильно. В этот раз нормально. Остался при своих. Да, пока с ней вышел в утро. Ну, я... Старт. Я царя обошел. Что, обгома какой-то на траектории?
400 миль уехать не может на своем софте. Я думаю, тут тактика моя вчерашняя подойти очень даже хорошо. Ну, у меня, да, тактика вчерашняя. Только я отправляю вас по торопу. Ой, он же перечисляет потихоньку, какие компоненты изношены. ДВС, теперь про батареи он сказал. Реврика на том размотала вторую китов. И нахловил правую левую какую. За этого эти ушли вперед. Я там в квалификации разложился. Захась. Джефф, скажи, что мне делать? Я застрял в этом паровозике. А ты знаешь, как ехать кошмарно в нем? Гасли с Сайнсом вот такие разборки устроили, весь третий сектор бок по бок ехал. Я к ним присоединяюсь. Не только ты к ним, так вообще. Первая десятка. Сайнс поехал. Thank you.
Был бы мотор поцелее, может, попробовал бы пройти. И так и пока. Не могу пройти. Напрямую раньше тормозить, чтоб не засосало. Первый обгон. Сын, вот не мог все штрафы там взять, если что он брал. Попал, блин, включить. Столкновение небольшое у них.
Williams. Не говори мне про чек МФД, я знаю, что я делаю. Итак, у меня мотор на соплях. Какой медиум? Я вообще не соглашался на ту стратегию. А. Понятно. Теперь можно медиум. Интересно, у меня проблема. Первый раз за сезон. Хотя какой медиум? But we will keep monitoring it our end. Так, у меня проблема с системой рекуперации, что-то. А, у меня одна кнопка недоступна. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative. Okay, touch wood. Seems like the fault has resolved itself. И восстановил. Ничего. Нормально. Чего я сделал-то? Complete, go now. Дебил. Какой софт. Okay, you only have to stop once now. One stop left. О, мне бессмысленно софта делать, поэтому я решил на нем, но это уже как раз таки наверняка до финиша. Или даже батарею использовать, чтобы как-то приблизиться аж. Кажется, кто-то сзади прям врезался. Или показалось так. Сам себе тактику запорол. Так это, ты все равно обгонишь. Он потому что это говорил чек этот.
Когда я посмотрел, вроде был стоял soft, medium. Я думал, сейчас, когда переделаю на medium, soft лучше. А там стоял medium. Я наоборот на soft поменял обратно. Это как-то все машинально. Обкурюсь меня отсюда. Я же не переживаю. У меня раненый мотор. Плюс у меня хард. Вы сейчас на софте уедете. Ты потом на медиум наденешь и перегонишь. Но борьба обостряется за кубок конструкторов. Не ищите зло. Что-то немного рывками идет. Ну, если Гасли на харде обойду на раненом диске, то вообще позарещим. Масей, Гасли брейк тест устраивает. 5 секунд. Safety car is in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tires are up to temperature and remember there is no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flags. Сань, ты правила не знаешь? Нельзя пискар отпускать на 10 корпусов. Блин, этого Гасли боюсь. Да, на харде это тяжело будет.
То есть у меня мотор настолько убитый, что я аж 3 секунды отстаю. И вообще там понят. Нормально ты. Nice work. That brings you up the place. Короче, слив. Я иду на Анкун, а он виляет напрямую и ломает мне крыло. Вообще честно прям. Это вообще издевательство. Check your MFD for a new strategy option. Меня обгоняет в стену, тут все выкидывают.
Ну быстрее заставляйте. Естественно, надо весь пилотон же пропускать. Надо было вот этому первый раз пискару выезжать. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Please, we need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Ну то сейчас на салте будет получится их так пройти. Если опять не будут вилять напрямой. Так я иду на обгон старается, он тут же напрямой же мне же поворачивает. В крыло прям. Ну да. Какого хера ты напрямую впендриваешься? Опять сломал. Так он твой напарник, блин.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Все, блин, на прямой козел остановился. Ты им месть. Козел. There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are no plans for a safety car right now. The fastest lap of the race. Keep this up. Green flag.
car behind by 0.5 per lap. There in 20th, the time last lap was a 1:38.8. They're in sick. The gap is 8.8 seconds. They're on fresh mediums. The time last lap was a 1:36.3. Yellow flag. Be aware, there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags. Five laps of fuel remaining.
There's four laps of fuel remaining. This is your final lap of the race. It's been a roller coaster season then, but they can go into the winter with their heads held high after an emphatic victory here today. Anthony Davidson, a resounding victory today. What set them apart from the rest? Taking care of the car was absolutely vital today. It's been obvious all weekend that the pace was there, but look at the attrition rate we've had. They would have been very concerned about any minor anomaly towards the latter stages of this Grand Prix. And look at that, they're making their way out onto the podium now. Great race from the McLaren team, and I'm really happy to see them there on the top step of the podium. Пришин Ничи. Твой напарник взял и притормозил. Great work out there today. Let's have your thoughts. Well, looks like your luck has changed. Things went a lot better than last weekend, didn't they? You're beating all expectations. Would you Was today a good day for you? What was the secret ingredient for your performance today? Great. Well, that's everything.
Unlucky with the ERS access program. We can reduce our chances of similar failures in the future by focusing on upgrades to our powertrain. Ну ладно. Хрен с вами. Ну ладно. На Тайлзу в Феррари не пустятся, да? Нет. То, что сделать надо, непростительно. Great. They're happy to enter into negotiations with us. Вы издеваетесь. Никому не нужен чемпион Комсомольский. В хасе он нужен, да, что ли? Вот эти меня опять, эти меня взяли. Даже с высокой зарплатой. А у тебя денег значит, нет. Значит, опять страдать. Я сейчас считаю... не продление, отклонение, думаю, ни хрена себе, молодцы какие тоже. It's contract renewal time, so think about if this is where you still want to be. We can try and negotiate a better deal here, but we also have the chance to look elsewhere. О, Тифи. Ты чё здесь забыл? Серьезно? У меня на пару такого Тифи. Сайенс уволил. Не знаю, куда его уволил. Сейчас-то не пишут, куда его. Хотя... Хорошо. Могу что-нибудь построить, наверное. Возвращение легенды. Ну, вот это что, кубок конструкторов. Нифига. You're not currently in a rivalry. Sooner or later, you'll probably be asked by the media who you consider to be your rival. Think carefully who you select, as while you will receive a claim for beating them, you'll lose a claim if you fail to do so.
У меня тоже новый напарник. Калум Айленд. А, ну Айленд, значит, на повышение отправили. Хорошо себя показывал. Вас не. Ну, естественно, особенно в этом Абу-Даби стартовал 20-м, приехал 4-м. Это, наверное, цена тут уже уволили. Сказали, нечестно так. Карма ему пришла. Да? Никуда не. Нажимаю прогресс, там дальше не знаю, как там успеешь. Где время не идет. Great, that's everything we need. You can go back and edit anything we've done so far, and we'll come back here at the start. Черный экран. Что занимаешься делом? Отвисло. Или ты что-то нажал? Я нажал прогресс. Так бы и сказал. Нажми прогресс, я вообще никуда не лез. Я думаю, что-то опять не так пошло. А, цануду взяли. Вот там Мартин. Ну, снова я Латифи пришел. Санцы, видимо, уволили или выгнали.
О, теперь первый грудь полный. Our new parts have completed without issue. We'll be on the car ready for the next race weekend. Сообщений нет. Какие цели? Цель выиграть чемпионат и кубок конструкторов. Цель сезона. Понятно, понятно. We had a major issue on the production line earlier this week. So the entire development package for the weekend has failed. Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen. Борьба. А по девочков не хватит еще. Да, не хватает. Значит, к Португалии придет. Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.
Айлот переходит в команду Макора вместо Цунода, Латифи переходит в команду Феррари, заменяя пилота Сайнс. То есть Сайнс не закончил карьеру, просто на перерыв ушел. По расстановке сил у нас должен быть самовоз. А будет опять как обычно. Сам это наименьший сезон с подиумами, это понятно. Первый сезон. Всего два подиума. В третьем сезоне 9 подиумов. Здесь 7 подиумов всего лишь.